Умный будильник в виде коврика. В заданное время начинает издавать звуки или запускает определенную мелодию. Пользователю требуется встать на устройство, чтобы оно замолчало. Продержаться на ногах нужно не менее 3 секунд. Так что хотите или не хотите, но встать все равно придется. Кстати, он обладает дисплеем с таймером и портом USB для подключения к компьютеру. Синхронизация с ПК позволяет настроить изделие по своему вкусу, установить любимую песню в качестве звонка, например.